Спокойная кофта. Взбудораженная кофта. Если у тебя плохое настроение, одевай в офис именно эту кофту. Она прекрасно покажет, в каком ты сейчас состоянии, что тебе не подходит. Девочки, искму. Просто это что-то. Кто хочет завести собаку, не заводите собаку, можно купить эту сумку и будет похоже, как будто она у вас. Просто 2000.